Здравствуйте! Юнкоры общественной организации «Местная национально-культурная автономия греков муниципального образования Крымский район» представляет вашему вниманию второй выпуск программы «Свежий ветер». С вами я, Иван Кириакидис. Человеческая жизнь непредсказуема. Радость в одну минуту сменяется горечью и печалью. Друг становится предателем. Неудачи оборачиваются нежданным успехом. Идеальный баланс, который выдержит не каждый. Стойкий преодолеет и станет сильнее. Слабый останется на затворках истории, покорившись обстоятельствам. Нация – тот же человек, вынужденный противостоять ударам судьбы. В истории каждого народа есть трагедии, которые на долгие годы останутся незаживающими ранами в душах людей. Землетрясение 1988 года в Армении. Авария на Чернобыльской атомной электростанции, уничтожившая не только огромную территорию, но и разрушившая тысячи жизней. Холокост. И, конечно же, Вторая мировая война, изменившая ход истории. Не минули трагические события и греческий народ. 19 мая отмечается День геноцида понтийских греков. Первая мировая война предоставила турецкому национализму необходимые политические рамки для осуществления плана истребления христианского населения империи. Операция началась в 1914 году в Восточной Фракии с насильственной депортацией греческого населения. Последовали гонения против греков Ионии. Кульминацией стал геноцид населения Понта. В декабре 1916 года турецкими генералами Энвером и Талаатом был разработан план уничтожения мирного греческого населения Понта, который предполагал физическое уничтожение мужчин от 16 до 60 лет в городах и полное изгнание мужчин и женщин с детьми из деревень во внутренние области Анатолии с применением физического уничтожения. Понтийские греки сопротивлялись как могли, но турки во много раз превосходили их числом. Турецкий национализм лишил греков Черного моря, их отечества. Большинство из выживших понтийцев вынужденно поселилось в Греции. Однако значительное их число осело на территории Советского Союза. Для многих греков кубанская земля в тяжелые дни стала вторым домом. У каждого из нас есть своя история. Моя бабушка, прабабушка, рассказывала много о тех значимых событиях. И мы, греки Крымского района, делаем все для того, чтобы наши дети, наши внуки не забывали того, что произошло более 100 лет назад на территории Османской империи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Традиционно 19 мая в православном комплексе «Святая Рука» проводится мероприятие, посвященное этим трагическим событиям. Приглашаются представители армянской и ассирийской диаспоры, казачества Крымского района, а также гости из Новороссийска, Геленджика и Анапы. В 12 часов проводится панихида по невинно убиенным, а по ее окончании траурный митинг, после которого все присутствующие отправляются к поминальному столу.
По разным данным, за время геноцида погибло от 350 до 1 200 000 человек. Прошло немало лет, но до сих пор, глядя на эти цифры, задаешься вопросом, стоили ли политические амбиции этих жертв. — 22 июня 1941 года, 4 часа утра. Заря едва занимается. Безмятежно спит наша Родина, готовясь к новому дню. И не подозревает, что с минуты на минуту утреннюю тишину разорвет вой сирен. И над страной громом среди ясного неба пронесется голос Левитана. Война. Внимание, говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Мой прадед по линии мамы Хрисантов Георгий Константинович родился в 1898 году. Семья жила в селе Мечетли Карской области, откуда в начале 20-х годов вынуждена была бежать, спасаясь от турок, которые преследовали греческие семьи. Георгий Константинович с женой Фатинией Ламбрияновной и дочерью Маргаритой осели в селе Греческое, ныне хутор Новокрымский. Так как Георгий Константинович был человеком грамотным, его приняли на работу бухгалтером в колхоз имени Фрунзе. В 1928 году в семье Хрисантовых родился сын Архилей, мой дедушка, а затем еще 2 детей, Мария и Константин. Казалось бы, живи, трудись, поднимай детей. Но в 1941 году позвала Родина-мать, и Георгий Константинович ушел на фронт. К сожалению, какой-либо информации о боевом пути прадеда наша семья не обладает. Поиск по сайтам военных ведомств результатов не дал. Знаем лишь, что вернулся Георгий Константинович в родное село в 1945-м и рассказала ему Фатиния Ламбрияновна, как угоняли ее с детьми немцы в Германию, как на Керченской переправе попали они под бомбежку советской авиации, и как удалось им выжить, как оказались они на Украине, и как после победы шли пешком домой в родное село. В 1948 году Георгий Константинович был репрессирован по национальной принадлежности и выслан в Казахстан, где умер в 1977 году. Мой прадед по линии папы Долгополов Василий Павлович родился в 1921 году в Ставропольском крае, селе Арзгир. Получивший медицинское образование, 20-летний парень с первых дней войны ковал великую победу, спасая жизни раненых бойцов. Василий Павлович прошел всю войну, участвовал в Сталинградской битве и битве на Курской дуге, освобождал Прагу. В феврале 1945 года был ранен, получил контузию. После войны прадед женился и поселился в Грозном, откуда была родом супруга. Но в 90-е во время чеченского конфликта
Семья Долгополовых вынуждена была бежать в Россию. Выбор пал на небольшой южный городок – Крымск, где Василий Павлович прожил долгую и счастливую жизнь и был похоронен в 2002 году. Наша семья по крупицам собирала информацию о жизни и боевом прошлом Василия Павловича и Георгия Константиновича. Я, как будущий журналист и как благодарный потомок, хочу продолжить поиски информации, которая сможет стереть белые пятна в истории моей семьи. Я помню, я горжусь. Мой прадед Триандафилов Николай Евстафьевич родился в 1918 году. До войны работал заведующим греческой начальной школы в деревне Шумхай. В годы Великой Отечественной войны возглавлял группу подпольщиков в селе Клиновка, где 26 марта 1942 года фашистами была осуществлена страшная карательная операция. В данном населенном пункте действовала активная группа подпольщиков в составе 27 жителей деревни. Подпольщики обеспечивали 3-й партизанский симферопольский отряд под командованием Павла Макарова. Они сумели вынести в лес на своих плечах более 8 тонн продовольствия, чем дали возможность выжить партизанам и вести успешные бои с захватчиками. Однако в партизанском отряде нашелся предатель – девушка, которая отвечала за связь с подпольщиками. Фашистами была осуществлена страшная карательная операция, не пожалев ни женщин, ни детей. Вскоре село было освобождено войсками Красной Армии, но пришла новая беда – репрессии. В 1943 году по приказу Сталина все оставшиеся в живых сельчане греческой национальности должны были быть депортированы на Урал. Моему прадеду, как участнику сопротивления, предложили на несколько дней уйти из села, чтобы избежать высылки. Но Николай Евстафьевич отказался и решил остаться с семьей, и был депортирован в Пермскую область, город Кизел. С 1944 года Николай Евстафьевич работал завучем школы в городе Каспаш, а с 1956 ее директором. За заслуги перед Родиной прадед был награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, многими медалями. Всю оставшуюся жизнь Николай Евстафьевич посвятил воспитанию подрастающего поколения, прививая детям такие качества, как патриотизм, чувство долга, стойкость, целеустремленность. Эти качества пытаюсь воспитывать в себе и я, чтобы никто не сомневался. У поколения победителей растет достойная смена. Еще той ночью игры снились детям, но грозным ревом, не пустой игрой, ночное небо взрезав на рассвете, шли самолеты на восток. Их строй нес, притаясь, начало новой ноты, что дирижерским замыслом верна. Зловещим визгом первого полета начнет запев по имени «Война». Но дирижер не знал, что в этом звуке, где песнь победы чудилась ему, звучат народа собственного муки. Хрипит Берлин, поверженный в дыму. Еще той ночью, в ранний час рассвета, спала земля в колосьях и цветах. И столько было света, столько цвета, что снились разве только в детских снах. Той ночью птицы еле начинали сквозь дрему трогать флейты и смычки, не ведая, что клювы хищной стаи идут уже совсем недалеки. Там где-то стон растоптанной Европы, а здесь заставы день и ночь не спят. Притих в лазурной дымке Севастополь, притих под белой ночью Ленинград. Штыки постов глядятся в воды Буга. Еще России даль объята сном, но первой бомбы вой коснулся слуха. И первый гром, и первый рухнул дом, и первый вопль из детской колыбели, и материнский первый страшный крик, и стук сердец, что сразу очерствели.
и шли в огонь, на гибель, напрямик. И встал в ту ночь великий щит народа и принял в грудь удар в первый шквал, чтоб год за годом, все 4 года, не утихал сплошной 9-й вал. Все отошло, заволоклось туманом, и подняла победа 2 крыла. Но эта ночь, как штыковая рана, навек мне сердце болью обожгла. В годы Второй мировой войны погибло от 50 до 80 миллионов человек. В какой безумной голове родилась идея нацизма? Войны, теракты, геноцид, убийства. Зачем? Неужели на нашей огромной планете не хватит места всем? Люди, одумайтесь, пока не поздно. Я очень надеюсь, что ни нашему поколению, ни последующим не придется увидеть тот ужас, который приносит война. В заключение хотелось бы привести цитату из книги нашего земляка, краеведа Кочериди Юрия Дмитриевича. Мы не сможем изменить трагические страницы истории греков и других народов, но помнить о них должны всегда.